Да? Мне придется ждать следующего круга. Сейчас, да. Погромче. Он еще не готов. Это будет. Так что, Кирилл. Замела меня метель снегом белым, утром ранним. Это странно, без обмана. Вот уже который день, который год не пройдет на сердце рана. Все ее не разлюблю. Хладнокровочку мою, жестокосердочку мою. А она и в ус не дует, все колдует, да ворует одинокие сердца. Удалого молодца, финансиста и юриста, да чьего-то там отца. У нее своя система, аксиома, теорема, какой-то фирменный рецепт. Я разгадать не претендую, но возьму и завоюю. Хоть и ставки высокие, подходы нелегки, на засов закрыта дверца и препонам нет предела, все ж добьюсь ее я тела. Если повезет, то сердце.